Всем привет! Добро пожаловать на канал Гудзик DIY. Меня зовут Катя, и я продолжаю готовиться к Пасхе. И в сегодняшнем видео хочу показать вам, как из очень простых, доступных каждому материалов сделать вот такие винтажные подставки в виде пасхальных яиц. Для основы понадобится полая заготовка в форме яйца. В магазинах для творчества иногда встречаются такие разъемные пластиковые формы. Ну а я сделаю ее самостоятельно из шарика, оклеенного в технике папье-маше. Я покрыла его 5 слоями бумаги, и у меня получилась довольно прочная заготовка. Я обычно чередую белую и цветную бумагу. Так легче ориентироваться по слоям. Обвожу на картоне и отмечаю равные расстояния от края, чтобы получилась ровная рамка. Приклеиваю на термоклей, а получившийся шов заклеиваю бумагой. Я люблю, когда парные украшения не абсолютно одинаковые, а отличаются некоторыми элементами. Во вторую заготовку вклеила точно такую же рамку и добавляю еще вот такой кармашек. А чтобы он был выпуклым, вставляю распорку в нижнюю часть. Оставшиеся щели тоже нужно закрыть кусочками картона. Чтобы верхняя часть кармашка держала форму, ставила несколько распорок и зубочисток. На них делаю крышечку из картона, также собираю ее по частям. Подставку буду делать из пластиковых елочных игрушек. Сначала приклеила колокольчик, а затем елочный шарик с красивым рельефом. Остальную высоту подставки набираю пластиковыми крышками разного размера. Вторую подставку собираю по такому же принципу, но тут уже не стала добавлять елочный шар. Также приклеиваю заготовку и закрепляю ее кусочком картона. Оклеиваю всю поверхность газет бумажными салфетками, а после их высыхания уже можно приступать к декору. Вот такую птичку я сделала из воздушного пластилина с помощью молда. Добавила цветы из воздушного пластилина. У меня они тоже были уже заготовлены заранее. А весь остальной декор решила делать из черного пластилина, чтобы было легче потом его прокрасить. Внутреннюю часть покрыла бежевой краской, которую развела акриловым лаком, чтобы она стала полупрозрачной.
Легче лепить из пластилина непосредственно на том месте, где этот элемент должен располагаться. Пока пластилин еще мягкий, вы сможете каждый листик и лепесток уложить на свое место. Если на первом яйце более крупный декор я расположила вверху, то на втором яйце расположу его внизу. Вверху будет лишь пара шариков и несколько листочков. Вот таких небольших птичек также делала при помощи молда. Зубной щеткой нанесла брызги двух оттенков зеленой и темно-коричневой краски. Всю основу буду красить темно-коричневым цветом, в который добавила буквально капельку темно-зеленой краски. Также в краску добавила готовую акриловую шпаклевку и клей ПВА, чтобы получилась такая шершавая фактура. А клей ПВА нужен для того, чтобы сделать краску более жидкой и как следует прокрасить все объемные элементы. Кстати, такая краска отлично ложится на пластик без всякой предварительной грунтовки. Все стыки крышек оклеиваю фактурным кружевом и тесьмой. Клею кружево не только на ножку, а добавляю и на сами яйца. На высохшие пластилиновые шарики добавляю мелкую бусинку, которую укреплю булавкой. И теперь, когда все декоративные элементы на своих местах, снова прокрашиваю все тем же темным цветом. Чтобы не перекрыть темный цвет основы, дальше буду окрашивать в технике сухой кисти. Использую не белоснежный цвет, а слоновую кость. Такой оттенок более гармонично выглядит в винтажных фигурках. Все остальные цвета также наношу в технике сухой кисти. Это все акриловая краска. Яркие цвета я разбавляла белым цветом для получения более нежных пастельных оттенков. Салатовый цвет решила сверху припылить темно-бирюзовым, потому что после высыхания он стал практически сливаться с цветом листьев. Если вы любитель сильно состаренных вещей, то можно уже оставить и так.
Завершать композицию будут гнездышки из сизаля. Тут лучше брать нейтральный цвет, чтобы он не перетягивал на себя внимание. Таких мелких пенопластовых яиц я в продаже не нашла, поэтому сделала их самостоятельно из воздушного пластилина. Подготовила их с вечера, а утром можно уже красить. Поверх золотистого цвета добавляю крапинки. Мне очень нравится, как эти подставочки смотрятся в моем интерьере. А за счет их небольшого размера не нужно будет думать, где их хранить. Ведь согласитесь, что для сезонного декора это немаловажная часть. Спасибо, что посмотрели видео полностью. Подписывайтесь на мой канал, если еще не подписаны. Я активно готовлюсь к празднику Пасхи, и сейчас видео на моем канале будут выходить очень часто. Желаю всем хорошего творческого настроения, ну а я пошла готовиться к следующему видео.